Несчастный мальчик и старик последний доживает миг и тащит ноги еле-еле. Прочь! Убирайся в самом деле! Несчастный, да к тому же злой! Нет-нет, поверь, он не такой. Вот, хлебом лучше угостись. Ты на сороку не сердись. Они ж без умолку трещат. Что видят, то и говорят. А пусть не лезет. Что пристало? Да у нее умишка мало. А ты не нервничай, не злись. Возьми и просто улыбнись. Открыто, искренне, приятно. И сразу станет всем понятно, что ты идешь по жизни смело. Ну, улыбнись. Вот другое дело. Давай, присядем, отдохнем и снова в путь с тобой пойдем. Внутри тебя все расцветет.
победам новым приведет. Ты убедил меня чуть-чуть. Я покажу короткий путь.